Все персонажи и события, несмотря на очевидную связь с реальностью, являются полностью вымышленными. Трюки смонтированы, причем убого. Собственно, видеоряд изобилует глупыми шуточками и пустыми нравоучениями, и в силу своего содержания вообще не предназначен для просмотра. Ой, блин, наконец-то уроки закончились. Сейчас пойду с парнями в копатель поиграю. Два зачета по геометрии не сдал. Аринка из 7 класса бросил. Выводы по литературе. Да ну, надоело мне уже это все. Пойду лучше сброшусь с крыши. Не, в этом я не умру. В этом меня хоронить будут. Пойду переоденусь. Записку написал. Промокнет, наверное. Пойду портфель возьму. Вот мой выход. О, моя остановочка. Ветер, мой колпак, я хотел любви, но вышло все не так, знаю я, ничего в жизни не вернуть. У меня один лишь только ты, разбежавшись, прыгну за скалы. Сейчас сделаю дело и отдохну. Зато выводы по литературе не буду писать. Так же красиво. Жаль, что вижу это в последний раз. Зато выводы по литературе не буду писать. Все, сейчас спрыгну я. Прощайте зачеты. Выводы по литературе. Мне пора.
пришел мой конец. Ой, как упал, блин. Зачем я вообще хотел спрыгнуть с этой крыши? Кажется, я понял. Суицид – это не выход. Жизнь хороша, и все проблемы можно решить. Но для этого нам нужно искреннее старание и упорство. Александр Михайлович, разрешите мне взять все работы за это полгода? Разрешаю. Жить здорово! Значит, мы сидим такие, обдумываем, что как вообще делать, как взяться за проект, с чего начать. И тут он проходит мимо. Я вижу его и думаю, это он. Это тот самый чувак, который нужен нам для видео. Он просто подходит по всем параметрам. Он много испытал в жизни, как я потом позже узнал. И вот герой, он близок к самому актеру. Тот момент, когда я узнал его историю, и когда мы начали снимать, и все это, я испытал все действие на площадке, я понял, вот запомните, вот этот человек, это гений. Это мой первый проект. Меня позвали без какого гонорара. То есть я работал чисто за игру. Мы с пацанами просто делали свое дело и делали это классно. Ну что еще можно сказать? Съемка была очень жесткая. Мне было очень страшно, но мы сделали это. Спасибо моей команде. Всем привет, я режиссер этого фильма, также оператор. В первую очередь я бы хотел сказать спасибо нашему актеру, каскадеру Масалеву Тимофею, нашему полуоператору, монтажеру Данилу Брэдли, мой братан, здорово. Также хотел сказать спасибо вам за просмотр, за то, что досмотрели до конца. Надеюсь, вы нас поддержите лайками, репостами, чтобы мы продолжали развиваться для вас. Чтобы мы продолжали развиваться для вас. Там склеишь или что? Также надеюсь, что вы будете и дальше поддерживать нас. Ведь это помогает нам выпускать для вас регулярный контент. И... Алло, да. Привет, Снупи. Что? Чё ты хочешь? Какие 50 лямов, дядя? Ты шо? Ты дорасти до меня сначала, хорошо? Все, давай, пошел. Извините, дела в Голливуде. Ну, я надеюсь, вы лайкните эту запись, поделитесь с друзьями. Всего вам доброго. Наконец-то уроки закончились. Сейчас будет с парнями в копатель поиграем. Нормально будет все. Камера сядет. Машина! Убийца!